прекраснейший воитель, я здесь, у ваших ног. Хвалу мою примите, вот денег под залог. Ликуют три полиции, и свадьбу вашей ждут, а вас, прекрасный рыцарь, у нас давно поют. Всегда канитель, дорогой мой Рюдель. Что вы? Я не Рюдель. А где Рюдель? Умирает. Помилуй вас Бог, значит свадьбы не будет. Насколько он плох? Византийцы вернутся, а свадьба нужна нам скорей. Что мне делать, не знаю, какие слова мне найти, чтобы она... Но она-то... Жива! Предложите ей руку и сердце. Руку и сердце ты произнес. Я не ослушался. Руку и сердце. Руку и сердце. Руку и сердце ты произнес. Я не ослышался. Руку и сердце! Вы ведь, конечно же, граф благороднейший. Или же принц, или герцог какой. Рыцарь французский вы. Самый достойнейший, пусть она вашей будет женой. Земли богатые, дева прекрасная, графство доходное, порт под рукой. Будьте любезны, женитесь и властвуйте, и умножайте запас золотой. Золото, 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 золото. Золото, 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 золото. Что здесь происходит, Бертран? Прошу ответа. Змея. Ужалю в сердце. Тебя я изгоняю, покинь немедля графства, ты смел садить Бертрана, за это ты мой узнаешь гнев. Одиноким изгоем. Небо свидетель, как я отомщу. Я отомщу и троим, и обоим. Служат легенды, как я отомщу.